день всем нашим подписчикам и гостям канала, заглянувшим на огонек. Посмотрите, какой сегодня приятный солнечный день. Я все утро снимала птичек, поющих во дворе. Прилетели какие-то крупные птички с горошек, пузики. Не знаю, как они называются. Очень забавные, веселые. Такой все тает. Это такая расслабон такой идет, не хочется ничего делать. Сейчас села на остановку, из-под носа ушло сразу 2 автобуса. Даже вот не жду, бежишь за автобусом, а он махнул тебе крылом и уехал. Что хочу сказать? Завтра опять другая погода. Поэтому надо насладиться сегодняшним днем. Солнце так ярко в глаз светит. Там можно позагорать, пока автобус едет. 87-й маршрут написано до Царицына. Это то, что раньше был 751-й. Тот, кто живет в нашем районе, видите, как выдрессировали. Мы даже уже сейчас убрали схемы. Считаю, что мы должны привыкнуть, запомнить, какие номера куда идут. А ведь кардинально поменяли и номер, и маршрут в некоторых автобусах. Е80 экспресс — это 901 экспресс до Кантемировска. Несколько остановочек едет после больницы Буганова. Он еще останавливается на Севанской после больницы. Соответственно, сразу до Кантемировки. У меня один глаз закрыт, солнце светит в глаз. Так, может, и можно дойти до автобуса. Скорее бы автобус приехал. Что-то не очень ароматное соседство рядом. Ужасно. Сейчас осудят меня, скажут, знаешь, какое пиво. Мне нравится, как люди пахнут, но ведь надо же, наверное, следить за собой хотя бы минимально. Так, чтобы за километр-то от тебя не воняло. Ну что ж такое? А мы еще боремся с какими-то заболеваниями. Да тут всяких кожных заболеваний берешься. Сейчас подойдет автобус. Очень теплое солнышко. Прям действительно сейчас тут разрумянишься, загоришь. У нас уже известные нововведения на транспорте и введение магистральных маршрутов. Какие-то Паша с Машей решили, что так будет лучше. Оказывается, вот мне вчера рассказали, Паша с Машей, Паша без Маши, учился где-то за границей. И вот он решил сделать вот этот заграничный вариант магистральных маршрутов. Но это явно ребятки были без головы. Я не знаю, как наше правительство вообще одобрило этот проект, потому что заграничные города, заграничные трассы не совсем другие. Москва — другой город, она расположена на холмах.
раньше я могла сесть на автобус и не задумываясь доехать до конечной точки, то теперь я должна несколько раз подумать, на какой мне сесть, через одну остановку выйти, потом пересесть на другое, потом плюнуть и добежать пешком. Очень неудобно. Вон идет мой автобус. Ура! Хорошо, хоть этот вонючий элемент ушел. Как вот людям не стыдно, я вот не понимаю. Ну не надо, например, мазаться каким-то дорогим парфюмом, что ли. Но отмой себя хотя бы хозяйственным мылом. Но нельзя что-то делать. Вот мой автобус. Сейчас светофор. Вот сюда, с бабушкой рядом. Нет, я хочу Вилсаков. Высоко там. А можете пропустить, пожалуйста? А может мне совсем выйти из автобуса и вы сядете? Не надо. Свободных мест достаточно. Пустите подложку, ребенок. Мало ли чего я хочу, девушка.